Здравствуйте, уважаемые телезрители! Сегодня будет тема лекции небольшая, но очень проблематичная. Репродуктивное здоровье мужчин. Сильный мужчина – это здоровый мужчина. Поэтому в ходе жизни необходимо иметь нормальную половую функцию, иметь детей. Для этого нужно, чтобы мы знали, что такое представляет репродуктивное здоровье мужчин. Репродуктивные органы у мужчин делятся на внутренние половые органы, которые осуществляют производство тестостерона и сперматозоидов, и наружные половые органы, которые осуществляют доставку этих сперматозоидов во влагалище женщины и формирование зародыша будущего плода, будущего мужчины. Если мы рассматриваем вопрос таким образом, то надо иметь в виду, что все-таки надо защищать репродуктивное здоровье мужчины. Функционально репродуктивная функция осуществляется за счет аденомы простаты, мочеиспускательного канала, а производство сперматозоидов возникает в яичках. Поэтому на этапах репродуктивной здоровья мужчины мы должны рассматривать таким образом. Внутриутробное развитие мужчины в виде плода, да? Рождение ребенка, наблюдение репродуктивной здоровья мужчины в младенчестве, затем ювенильный период, средний возраст, пожилой возраст и старчество. На каждом этапе мы рассматриваем таким образом. Мы должны выявить факторы, которые влияют на репродуктивную функцию мужчины. Допустим, в внутриутробном периоде мы должны рассматривать таким образом. Чтобы оплодотворение было здоровой яйцеклетки, здоровым сперматозоидом, в дальнейшем наблюдение беременной женщины, чтобы она в этот период не получала факторы внешнего воздействия, допустим, употребление алкоголя, наркотиков, заболевания краснухой, гриппа, которые вызывают изменения и аномалии развития у плода. В частности, половой функции тоже нарушение. Поэтому мы рассматриваем таким образом. Если во внутриутробном периоде женщина подвержена влиянию, допустим, краснухи или, допустим, гриппа, мы должны предохранить ее от этих проблем. Если женщина, возможно, сталкивается с факторами употребления алкоголя, мы должны оговаривать об этом тоже. Теперь следующий момент. При рождении плода мы должны рассматривать наружные половые органы будущего мужчины, мальчика. Потому что от воздействия каких-то других факторов ребенок может родиться с патологией яичек, неопущение яичек, это называется клиторхизм. Дальше деформация полового члена за счет дефектов мочеиспускательного канала, допустим, гипосподии, эписподии. В этом случае мы видим дефект, деформацию полового члена. Мочеиспускание у мальчика осуществляется по женскому типу, то есть сидя на унитазе, а не стоя. В этом случае дальнейшая репродуктивная функция у мальчика затруднена, потому как при половом контакте, в дальнейшем у будущего мужчины, попадание спермы, допустим, при гипосподии, но она различных форм бывает. Допустим, стволовая форма, мошоночная, промежностная, сперма вытекает к наружу. То же самое, как и моча. Дальше, с возрастом, в подростковом периоде, у мальчика проявляется заболевание варикоцелей, расширение вен, допустим, чаще всего вен левого семенного канатика. В этом случае создается повышенная температура мошонки, при котором возникает, допустим, атрофия яичка. В этом случае не производится выработка сперматозоидов, а для выработки сперматозоидов необходима температура на 1,5 градуса ниже общей температуры тела. Допустим, 35,2-35,4 градуса. В этом случае происходит развитие сперматозоидов и выработка тестостерона. Дальше, следующее заболевание, которые могут иметь место в более старшем возрасте, когда произошло уже половое развитие, это заболевание чаще всего у нас встречается хронический простатит. То есть тот простатит, который не леченый или леченый неправильно. В этом возникает проблема с нарушением половой функции. Но мы не рассматриваем вопрос, так что импотенция. Мы говорим нарушение половой функции, при котором возникает нарушение эрекции, недостаточная эрекция полового члена, раннее семяизвержение или наоборот не происходит семяизвержение. И в этом случае
не возникает попадания спермы во влагалище женщины, нет возможности оплодотворения. При этом пациенты, которые приходят, они с определенными жалобами приходят. Чаще всего проблема с мочеиспусканием, выделением, утренним выделением, секрет простаты. Дальше. Иногда бывают изменения, общий анализа мочи, выделение характер мутный имеет, даже гнойный. А в случае, когда у человека приходит нарушение эректильной функции, то есть пациент приходит, мы назначаем ему гормональное лечение. Но редко бывает практически, когда люди приходят с так называемым мужским бесплодием. Но это мужское бесплодие вторично считается. В последнее время у нас практически в ближайшие 2-3 года у нас приходит семейная пара для проведения ЭКО. В этом случае мы проводим обследование пациента на мазок из уретры, на ПЦР, на гепатиты, спермограмма. То есть характеристика спермы в этом случае меняется. То есть количество сперматозоидов снижается, подвижность сперматозоидов снижается, деформация, допустим, самого сперматозоида возникает. То есть какие-то воспалительные процессы предстательной железы. Ну, проводим соответствующее лечение. На возникновение репродуктивной функции влияют также факторы возрастные и сопутствующие вредные, так скажем, факторы. Употребление алкоголя, курение, употребление наркотиков. Длительное воздержание от половой жизни. То есть у тех пациентов, которые выезжают длительное время на работы по вахте, допустим, да, и не соблюдают гигиенических норм. Ну, в данном случае хочется сказать, что репродуктивная функция у мужчин, здоровья, чаще всего зависит от факторов различного характера. То есть, если комплексно рассматривать, то есть заболевания, вредные привычки, нерегулярная половая жизнь, какие-то другие соответствующие лечения от других заболеваний. Если, допустим, на эректильную функцию влияет также у тех пациентов, которые принимают гипотензивные препараты при гипертонической болезни, тоже снижается уровень, то есть эрекции. Есть другие заболевания в более старшем возрасте, допустим, аденом простаты, рак простаты. Тоже они, как это в свою очередь, влияют на репродуктивную функцию. Ну, что хочется сказать, с каждым годом количество сперматозоидов снижается ежегодно на 2-3%. В этом случае количество сперматозоидов снижается, подвижность снижается, снижается уровень тестостерона, и они в свою очередь который влияет в свою очередь на подвижность и количество сперматозоидов. Вот. Поэтому для уточнения, есть ли факторы, которые влияют на репродуктивное здоровье мужчины, просьба обращаться на прием к урологу, андрологу, проводить соответствующие обследования, исследования различного характера на микрофлору, на гормоны и проводить соответствующее лечение. Обращайтесь на прием к урологу.